Я буду показывать жизнь в Роблоксе, пока мне РП. Вот. Не обращайте внимания на мой голос, просто чуть-чуть болела. У меня болит горло. Ой, а на какое серое попало? Не поняла. Я русская. Почему так тогда? О, смотрите просто в чат. Давайте напишем, кто русский, кто русский, кто русский. Типа, может нам кто-нибудь ответит? Походу никто. Ну ладно, давайте я вам покажу лучше обновление. Давайте 17-й домик я хочу. Ну, я попала на 16-й. В принципе, ничего страшного. Так, ставим этот домик, чтобы показать вам обновление. Тут можно закрыть рот. Давайте я сделаю громче, чтобы вам было тоже слышно. Вот смотрите, давайте, если у вас покажу, то вроде закрывается. А вот эта точечка, она, то есть, звоночек. Вот. Тут костер, гамак, всякие елочки, очень много елок. Тут такой, можно сказать, костер, но не совсем так. Тут такой стол, чтобы кушать там завтракать, обедать, ужинать, полдник. Вот все такое. Тут у нас туалетик. Вот тут у нас вот такие приборы, как вот в домах. Дальше у нас здесь девичья комната. Тут все, в принципе, миленько, да. Тут вот такой вот стол, кровати 6, чемоданчики, да. Видно, что сюда заехали очень много чемоданов. Давайте посчитаем, сколько их. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10. И куда столько? Ашоки, вот тут у нас вещи. По этому полотенчику мы можем определить, что это девчачья комната. Сюда можно написать, в принципе, девочки или первый отряд. Все такое. Но я напишу девочки. Вот мальчики. То есть можно писать. Давайте я уберу. Просто у нас не лагерь. Вот, а по этому полотенчику и по штанишкам можно определить, что это мужская комната. Так. Тут также, как я понимаю, 9 чемоданчиков, столик и 6 кроваток. Вот разные цвета. Вот. Вот. То есть тут обязательно как будто бы должны быть вещи. Так. Кстати, если вы хотите написать, что это лагерь, вот остановить, да, чтобы вам было видно то, что оно написано. Потому что иногда бывает, что чуть-чуть затопит и будет не написано. Вот, смотрите, нажимаете там, где сначала звездочку, потом музыка, потом покрасить дом, потом самое последнее уже в первом ряду. Да блин, вот. Нажимаете знак дома типа и пишите, например, я напишу не лагерь. Не лагерь. Лагерь. Не лагерь. Вот. То есть, если кто-то к вам припрется, это просто так какой-нибудь обзорчик делаете, то вы можете просто написать не лагерь и все. Дальше у нас вот есть вот такая штука, там где все меняется, и там тоже есть в начале этих ворот. Так, давайте сделаем вот так, чтобы у меня была его роза, чтобы дверь не дергалась. Вот, давайте я вам покажу костер. То есть тут можно мясо
можно без мяса. Да. Берите мясо. Вот. То есть костер без мяса. Лучше можно жарить маршмеллоу. Вот. Но это уже когда будет... Блин. Ой, как покрыть? О, все. Вот. Когда будет уже вечер, там где-нибудь под ночью даже, можно сказать, пойти дальше будем делать обзор. Тут у нас такая река. Вот, река. Тут можно присаживаться и рыбачить. Тут у нас тоже 3 позочки. Одна такая, типа мы закидываем удочку. Вторая вот такая, типа мы ловим рыбу. И третья, типа мы достаем рыбу. Вот, тут 2 места. Вот. Тут такие дощечки, чтобы можно было проходить. Вот. Можно купаться, но потом сложно выходить. Да, мне иногда сложно. Вот. Ну, в принципе, и больше ничего. Ну, в принципе, это да. Тут только рыбачить можно и плавать, купаться. Дальше вот такое. Тут вот такие вот штучки. Я не знаю, как они правильно называются. Вот в них берете вот эту штучку и вот так стреляй. Блин, а почему с этой стороны? Давайте покрасим. Если я хочу розовый, можно покрасить? Можно покрасить. Или нельзя? Можно покрасить. А почему оно у меня не красится? Я не поняла. У меня не красится. Капец. Так, ну ладно, давайте стрельнем. Ну да. Не знаю, что делать. А чё? А как? Стоп, а как? А как, чтобы оно попало? А мне неудобно просто то, что оно в левой руке. Мне нужно в правой. Да. Мне неудобно. Так и оно еще в бок отходит. Ну, смотрите, вообще вниз отошло. Ну, короче, я не умею делать, профессионалы поймут. Вот. Ну, это классно, то есть даже есть и высоко на елке, есть пониже, есть еще ниже, потом есть еще ниже. И тут 4, 5, 6. Тут сейчас представьте, блин, будет с самими елками. Вот, и тут еще есть вот такие проходики. Вот, я вам не показала. Так, а давайте, смотрите, тут еще есть вип. Я, конечно, не знаю, потому что у меня нет випов. Вот. Ну, можно сказать, премиум, да. Вот, у меня скоро должен появиться премиум, типа, но я надеюсь, потому что у меня скоро день рождения, и я бы хотела, чтобы мне подарили. Вот, и я надеюсь, что получится. Извините, просто я еще до конца выспалась. Я вообще почему-то рано всегда просыпаюсь и не могу долго спать. Ладно, давайте продолжим. Вот дальше тут можно проводить концерты. Тут за кулисами, можно сказать. Нет, не за кулисами, а за сценкой можно вот так вот встать и показывать, да, там танцевать. Тут можно сидеть, ну, как вы уже поняли. Тут вот так хорошо все покажено. Вот, мне кажется, что вожатому нужно только тут сидеть. И высоким детям. Ну, вожатым тут сидеть, чтобы наблюдать за всем вот этим. Стоп, а если тут антиклаудчик 6 по 2 сиденья, 6 умножить на 2, а даже больше. Так, стоп, а почему так много? А даже 12. Если я не ошибаюсь. Я не ошибаюсь.
Надо 12. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 12. Ну. 12 детей. А вожатые куда? Ну, логика. Ну кто-то, в принципе, будет выступать. Ну, в принципе, да. Может, русский сервер уже? Нет. Ладно, потом уже перезайдем на другой сервер. И последняя локация. Вот это я не знаю для чего. То есть тут горит огонь. Я думаю, что это для моделинга. Тут, блин, какие-то обезьяны со звездочкой. Это вообще так смешно звучит. Обезьяны со звездочкой. Вот, огонь может быть реально выходить, чтобы... Ну, не знаю. Ребят, пишите в комментариях, для чего вот эта студия. Я не знаю, может быть, и для моделинга какого-нибудь, что ли. Вот, потому что... Ой, извините. Потому что тут вот просто оно все в огне. Сзади обезьяны есть огни. Ой, елочек есть огни. Может быть, еще и здесь есть огни. Нет, здесь уже нет. Нет, здесь есть. А тут, посмотрите. И тут, и там, офигеть. Если что, у нас замочок только в одной, в самой первой этой локации. Вот, ну, давайте поставим первую локацию. Мне нам больше нравится, потому что тут есть гамак, есть стол, но он только 4-местный, и есть вот костер. Он мне очень нравится. Вот, то есть можно вот так вот полежать классненько. Я вам почему-то не показала, да. Вот, и почему-то одна пузо. То есть вот так лежишь и наблюдаешь за всем. Если вот так открыть, чуть-чуть. Вот, все видно будет. Вот так вот как-то. Ладно, ребята, всем пока. Я пойду перезайду на другой сервер и будет уже 2 части. Стоп, я вам не все показала. Извиняюсь. В следующей серии я хочу сделать лагерь и нажмите лайк. Сейчас я вам покажу предметы, которые появились. Где у нас предметы появились? Там в отделе где появились у нас предметы. Где-то. О, вот. Так, вот давайте поставим. Тут можно его тоже красить. Розовый там можно, красный, оранжевый. Короче, в какой хотите. У меня любимый цвет розовый, значит, она будет розовая. Вот. Конечно, это не сочетается, но ничего. То есть тут вы можете нажимать. Вот это видите, огонь включили. Потом, как-то нужно нажимать, не знаю. И оно будет типа меняться. А что ты не меняешь? Что ты не меняешься? А как менять? Ну, то есть реально можно менять. Я видела то, что нужно нажимать. Даже получается. Наверное, убрали, что ли. А может быть, когда вы... Фу. Нет, это огонь. А сверху. Я же нажимаю сверху. Хоп. Может нажимать... Да блин, не получается. Там можно менять цвета. Дальше у нас тоже еще что-то появилось. Стрелы появились. Недавно появились. С прошлого обновления все это оставалось. У меня вот есть такая вот беседочка. Мне должен остаться такой мишка. Да, если что. Но можно так садиться. Я понял главное, да? Так, потом гидроку у меня
А нет, нет. А такая табличка. Уже все дают, походу. А такой прилавок. И прилавок тоже. А почему нет еды? Ну ладно. Так, давайте уберем. На этом, ребята, все. Ждите вторую часть. Всем пока.